Доброе утро, папа. Если оно, конечно, доброе. Доброе. Сынку. Лена, я на тебя только доверил, вот яйца. То есть пожарить яйцо? Ну, пока мы уедем, сейчас не надо. Пока мы уедем или когда мы уедем? Лёшка, А, может там где по пути будет такой колхозный магазинчик? может быть. С абсорбционной водичкой. Хорошо, вообще нету ничего. Два человека по одному пойдут, да? Да. А кто? А сейчас, как ты там голый со спичкой? Ага. Ты запомнил. Я в лагере с детьми начала, и тут Скротская приехала с мужем. Сели и давай, я говорю, вы детям мешаете, нам тоже интересно. И все, Стой. знаменем цвета одного. Выстраиваемся в линию. Итак, клянетесь ли вы Клянемся! встретить 4 мая? Клянемся! Клянетесь ли вы сегодня Чё не хором? прийти уставшие и нетрезвые? Клянемся! Клянетесь, что скоро повторите это? Клянемся! Тогда вы достойны. Ой, так, взвейтесь Кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Близится эра светлых годов, клич пионеров всегда будь готов. Гордо надо стоять. Клянусь! Да. Какие знаете стихи про пионеров? А маленький мальчик. На стройке Гулял. Так. О, Косил сено старичок. День пионерии, кстати, 19 Ура! мая. Ура!